Тільки л... nee, не нагадає. Не глядя, так? Ну так. А якщо він між ногами буде кидати нормально, так? Поділісь просто своїм ощущенням. Так, всім привіт. В мене з Сергієм була доволі відверта розмова, тому що я зараз нахожусь в такій ситуації, що. З тим, що в мене відбувається в житті, я можу прийти тільки до <рес> Ну, Так відбулося, тому що не всім хочеться там, зізнаватися в якихось коротше, моїх трансформаціях. А я знаю, що Сергій може це правильно мені направити в правильний рост, да? А, І моя трансформація заключається в тому, що це таке на глибинному рівні, те, що я усвідомила, це те, що перше, що ми повинні зробити, коли. Нас вже щось зачепило: чи система, чи людина, чи правила бізнесу. Ми повинні здатися наставнику. Це така глибока думка, над якою потрібно от трішки. А можеш да? розглянути вида, що значить здатися наставнику? Да. Коли ми вже прийшли. І бачимо там нову інформацію, отримуємо, да? бачимо людину, за якою ми хочемо йти. Е -е... В нас поруч із цим завжди з'являється така паралельна реальність. <нап share> Наші страхи, наше его. І дуже часта історія. І я також в неї потрапила. Це така програма правоти. Типу, я прийшла, я ж розумна, ну якби в мене там стільки навчань прийшла. в мене двоє дітей, я їх вчу. І оця програма правоти. Типу, типу, я тебе чую, але зроблю по-своєму. Ну, типу, Я тебе зрозуміла, але в мене є дуже робочі класні схеми, які я зараз тут внідрю в цю компанію. Щас я все кажу, зараз всі, да, да, да. Щас всі Ну, Це, до речі, ще одна програма. Не вміння бути учнем. а учнями маємо бути до смерті <гум> скажімо так, на кожному етапі. І я втрапила в ці програми, і як результат немає результату. <плес> просто, просто все дуже просто. Немає результату. Либо не там учнів, так? що що? Там? Е -е не там не там, де треба. Не там, де треба, як я так сказала, так. І е це усвідомлення, воно приходить завжди про після болючого досвіду, скажімо так, ти маєш прямо потрапити в біль, тому що ти маєш собі зізнатись. Ти ще, ну скажем так, ти маєш бути учнем, прийняти цю позицію учня, здатися наставнику, довіритися йому, тому що, наприклад, що я знаю там, да, навіть про Форева? тут кожен зацікавлений показати тобі, в першу чергу, показати на своїм власним прикладом, тому що кожен тут проходить свою трансформацію, що як можна жити без бідності і тривоги. І тут кожен прийшов цей шлях. Ну, Сергій розказував про свій шлях, він також вийшов з цього, да? він показав це на собі і в принципі показує, як це може статися для інших людей. І що е, ну, основне це свобода від страждань. Тому що тут насправді це можливо. Можеш сказати, да. еще, а що що є причиною того, що ти mm -hmm. не хочеш стати послушним учеником. Ну, це програми, це ну ти говорила про страхи. Що да багато страхів дивіться? Ну, по перше, у кожен приходимо з своїм досвідом, і досвід у всіх завжди є негативний. И когда у тебя появляется страх, что страх подсиливает? Он подсиливает и начинает в мозгах подтягивать самый негативный досвід. Страх не подтягивает, что да нет, ты пушка ракета, сейчас всех порвешь. Как Атила говорит, когда ты учишься, то у тебя два семинара. Один на сцене, а другой в голове. Да. То есть да. на семинаре проходит одно обучение, да, а ты в голове у себя по-своему это перепрокручиваешь. А вот мы из этого фаршик сделаем сейчас. Через свою мясорубочку пропустил. Вот, точно так же и здесь, когда ты с наставником работаешь, то наставник тебе говорит одну стратегию действий, да, а у тебя в голове собственное решение этих же вопросов. Ну, я чуточку по-своему. Вот меня такая ведь. Ну, А что является первопричиной? Ну да, страх это. Да, да, но, но тут вопрос, знаете в чем? Я ну, дополню уже то, что говорит Настя. Кстати, вот такие откровения, когда в тебе внутри просыпаются это первопричина, и это основа дальнейшего роста. Потому что когда ты признаешь внутри себя, что проблема-то не вокруг, проблема-то не в Форевере, проблема-то не в Савловиче, проблема-то не в войне, проблема не в Ати. Ребята, ни в чем не проблема, а проблема вот там все-таки. То есть ты не принял эту историю. Понимаете, да? То есть ты не отдал себя в руки мастеру, потому что если вы, знаете, как, я не идеальный человек, это правда. У меня есть свои косяки, над которыми я работаю. То есть я хочу стать лучше. То есть я не идеальный, но у меня хорошие намерения, я в этом уверен. То есть я никому не хочу не принести никакого вреда, но я хочу своим примером и своими усилиями Помочь вам выбраться из того места, где вы оказались, ну, в лучшие места подняться, да. И другими словами, я бы так сказал, что Ну как Атила, допустим, Атила, что он про меня говорит, что один из лучших, скажем так, да, на территории вот, Украины, кто может э, помочь вам реализоваться в этом бизнесе. Ну так ведь. Но если ты сопротивляешься усилиям э, тренера или усилиям мастера, вот, тебя что-то сдерживает, да, вот ты, ты не хочешь отдаться в руки мастера, то есть тебя ничего невозможно и вылепить. Это такая, знаете, она. Ну, это страшно, что тебя сломает, ты уже там да, конструкцию себе. Да. да, да. Получается, предыдущие боли, которые ты натерпелся, так. ты думаешь, ну вот и тут, блин, опять могут обмануть, опять могут подставить, вот, но здесь человеческий фактор может сработать. Сюда приходят разные люди, правда. Mm -hmm. И может такое случиться, что и твой прямой там наставник, ну в некоторых группах так бывает, что он где-то там чуть-чуть ну, косячит что-то и то, но всегда пытайтесь все-таки заякориться на человека, которого строит Атила. Mm -hmm. вот он уже тогда Атила доверяет кому-то, Помните, были такие ситуации, там за кто 5-6 лет в бизнесе он э, о ком-то говорит, а потом он перестает об этом человеке говорить. Потому что человек выпал из радаров. То есть он, и у человека реально что-то начинает там, косячиться. И это. Я когда пришел в этот бизнес, я клянусь вам. Я когда лично поговорил глаза в глаза с Атилой, я сам себе сказал, я буду всю жизнь идти за этим человеком. Вы. Я вам честно говорю, ребята, вы даже еще, ну вот на столечко, вот на, на, на 5% еще даже ну не понимаете, за кем мы идем. То есть какой он великий. Вообще как человек, как бизнес-лидер, как, как тот человек, который может изменить все наши жизни. И, ребята, вот на секундочку, когда он был в Амвей, Украина под его руководством делала 500 миллионов долларов в год оборот, мать его. 500 миллионов долларов в 2004 году. И это весь его бизнес был. И такой же еще был в Казахстане и на российском рынке. Этот человек, который один мог собрать 40 тысяч предпринимателей, помните, на стадионе в этом Блужнике. Не компания собрала 40 тысяч мировая, один человек собрал. Ну, просто, он, он велик, правда. Наша задача просто отдаться ему. Вот. Ну, я стараюсь, вот, я на максимум стараюсь быть лучшим его учеником. И это делает меня тем, кто я есть. Понимаете? То есть я ему сразу сказал, атила. Ты еще меня не знаешь. Первая встреча, вот, я пью кофе, он курит. Я говорю, Атила, ты меня не знаешь, я тебя еще не знаю. Да, у нас нет доверия, но я тебе клянусь. Я буду у тебя самый большой бизнес в Украине. Потому что то, что ты делаешь, меня покорило. Он всех казахов сделал миллионерами. Я говорю, хочу, чтобы это было и в Украине. То есть я буду твою систему внедрять в жизнь нашей страны. Понимаете? И именно мое тотальное доверие, когда он вчера рассказывал, помните историю, что я э, думал не поехать на Go Diamond, то есть это первый Go Diamond, который он вообще начал проводить forever, и естественно это первый Go Diamond был в моей жизни в целом, а я до этого был всего на двух весах у него, раз и два, я вообще не понимал, как система работает, я вообще не, ну как бы, вес, все, достаточно, я уже там 10 тысяч долларов зарабатываю, ну как бы, и вот он тогда позвонил и сказал, Сергей, ты в пяти минутах от принятия самого ошибочного решения. Почему? Я самостоятельно принимал решение, быть мне или не быть, поняли? И он этот, этот один звонок сделал, это было, ну, можно сказать, единственная прививка с его стороны. Больше я никогда не сделал ничего такого, чтобы ему надо было мне звонить. Потому что я всегда, где он. Тобто я завжди слідую як іголочка і ніточка і все. Я завжди там, де вам. Я хочу просто додати, що для мене основна така теза, я її собі в мене наб'ю тату. Я пишу тут, я довіряю собі, завжди наношу його, поки не зроблю тату. Я довіряю коловічку. Там став своє значення. Це про те, що таке здатися. Це про те, що мене. Там доля, всесвіт, Бог, хто в що вірить, привів до цієї людини, там в цю компанію. А я така, типу, блін, я умніє чим Бог. Щас я короче, порішаю, зараз я короче, вирішу тут, чи підходить мені чи ні. І це про довіру. Тому що будь-який процес в моєму житті, який до мене приходить, будь-який досвід. Я його маю прожити, тому що ми всі сюди приходимо на цю землю тільки для прожиття цього досвіду. Тому мій досвід зараз це в тотальній довірі і здатися всім процесом. Це <клухи> ну, <за> все спасі <клухи> за.